皆さんこんにちは、北野アリオナです。突然ですが皆さん、私もうすぐロシアに帰省することになりました。なんで今の時期にロシアに行くのって驚く方もいるかもしれません。コロナ禍があったり、その後世界情勢も大きく変わって、実は私は5年間も帰省できていなかったんです。それでなぜ今回帰省するかっていうと、向こうでもう絶対にやらなきゃいけない種類の手続きなどがもう山積みになってしまってまして、行政の手続きだったり銀行の手続きだったり、もう事務的な手続きがもう詰まりに詰まってるんですよね。なので今回はどうしても帰らなきゃいけないミッション遂行のための帰省になります。でも5年も地元を離れていると、今のロシアって一体どうなってるのとわからないことだらけで、正直ちょっと不安もあります。日本のクレジットカードは使えるの？ネット環境はどうなってるの？スーパーに物は売ってるの？そこで今回は出発直前スペシャル。父と母にテレビ電話をつないで現地の最新事情を聞いてみようと思います。それでは行きましょう。Мамуль, папуль, привет! Конnichiwa! Привет, привет всем! Привет, привет! Сегодня я хочу у вас много о чем поспрашивать, так как собираюсь домой. Вот, так что спасибо большое, что нашли время. Давайте я вас представлю нашим зрителям, потому что очень много новых подписчиков появилось. Меня зовут Лариса. Вот, я сейчас не работаю, я на пенсии. Хобби мое – это дача, огород. Мы выращиваем свои овощи. И помимо этого еще ходим на всевозможные зарядки, занятия для поддержания своего физического здоровья. Мама-сан дешта. Папа-сан, икимашо. Папуль, давай, теперь ты. Я папа Дима. Ну, я работаю еще. Ну, пенсионер, но работаю. Индивидуальный предприниматель, транспортные перевозки. Так. Твое хобби – это рыбалка, правильно? Да, и зимняя, и летняя. こんな感じなんですけれども、よろしくお願いします。これから質問移りたいと思います。Как сейчас можно добраться с Японии на Сахалин? Какие способы вообще есть? Из Японии в Россию на Сахалин, да? Да. Ну, можно морем, можно самолетом. Два пути таких. На самолете можно добраться с Японии до Китая. Там есть несколько городов, через которые можно вылететь в Россию. Ну вот я, например, знаю, из Пекина можно вылететь на Москву, вот, на Владивосток, на Хабаровск. А там уже, например, с Москвы или там с этих городов, то по внутренним авиалиниям вот этим уже можешь лететь в свои города, говоря. То есть с пересадками получается. Если на самолете, то у нас получается там от суток до 2 где-то может, да, занять, смотря через какой. До 3 даже. Трудоемкость по времени, вот, ну и по деньгам. Я когда смотрела билеты, где-то выходила на одного человека туда-обратно со всеми пересадками на 250 тысяч йен. Так, и второй способ, это у нас получается на судне. Вот как вы приезжали к нам сюда, что это за способ? Ну, мы начнем с того, что это суда, это не чисто пассажирские, то есть они возят не только пассажиров, это рабочие суда. Вот, и есть разрешение на перевести несколько пассажиров. Они ходят к Корсакову-Атару, Корсакову-Атару все. Сколько примерно по времени идет переправа? Судно идет сутки. Судно идет 24 часа где-то. 24 часа. Да, и я слышала, что есть еще судно, которое ходит в Аканай-Корсаков. Это не судно, это катер. Это катер по сравнению с этими судами, он скоростной. За 3-4 часа он там уже в Аканае. До Аканая добегает. Быстро. Но у него, по-моему, навигация еще не началась, она, по-моему, с мая начинается. Видимо, до зимнего какого-то периода, да, потому что там переходить уже опасно. И вот как вы, получается, приезжали на судне, ваши впечатления? Нормально, там нормально, тебе там все хорошо, там тебя кормят, там все здорово, ты смотришь там на свежем воздухе, это хорошо все. Но таблетки должны быть обязательно от укачивания, потому что если не будет сильно таблеток, то будет очень плохо. Стоимость на судне чуть дешевле стоимости самолета, правильно? Да, мне кажется, что немножко все-таки дешевле. На одного человека 150 получается. Йен. На одного человека туда-обратно на судне 150 тысяч йен.
Да. ということで、ちょっと次の質問に移りたいと思います。Как сейчас по погоде у вас? Погода нестабильна, скажем так, поэтому... Весенняя. Да, пока так. Сколько приблизительно по градусам? 5 максимально поднимается. Пока 5. Как бы не холодно, холода уже нету, не чувствуется так. そうですね、サハリンは今暖かくなってきてるんですね。もう春が来てるっていう状態ですね。ただここで油断しちゃいけないですね。サハリンだともう5月とか6月頭ぐらいにどっかのタイミングでまだ雪降るっていう可能性があります。Бывают и года, когда в мае или в июне вообще снег выпадает еще. У нас мороз в мае. В мае, да, в мае морозы, когда у нас идет зона рискованного земледелия, поэтому когда мы высаживаем, мы до начала июня никогда не высаживаем вне теплиц что-то, потому что побьет морозцем, который придет в начале июня. Ну, днем хорошо, жарко, тепло, а раз и ночью мороз даванул, а дальше уже все идет. Лето по плану. Наверное, мне еще лучше ехать в пуховичке, да? В теплом, в чем-нибудь. Ну, даже не знаю. Смотря какой пуховичок. Ну, можно ехать, его всегда можно снять, а вот если не будет одеть, то... Ну да, и взять что-то полегче с собой. Полегче, да? Вот, может быть, так... В Юникло, которые, да, вот эти вот легенькие. Да. Понятно. Переходим к следующему вопросу. Следующий вопрос такой. Можно ли сейчас расплачиваться банковской картой? Вот, например, у меня карта, выпущенная в Японии. Я могу ей расплачиваться? Не можешь. Не могу. Нет, однозначно не можешь. Даже можешь ее с собой сюда не брать. Понятно. Виза-карта закрыта, мастер-карта закрыта, они не работают. У нас работает только МИР-карта, но она вот работает только у нас. Здесь ваши зарубежные карты работать не могут точно. Поняла. Значит, получается, карты, выпущенные в Японии, например, да, они у нас в России не работают. А вы как расплачиваетесь картой? Дома картой, МИР, да. Я, кстати, слышала, что в России вообще очень сильно развита именно система оплаты, безналичная система оплаты. То есть практически ни у кого нету с собой денег бумажных. Очень редко. Вот сейчас, когда с интернетом стало чуть хуже, проблема с интернетом в городе, вот, то есть ты дома общаешься по Wi-Fi, вот, а в городе ты можешь только позвонить, мобильный а где-то интернет. провести какую-то мобильную операцию не получается. И когда в автобусах не работают терминалы, вот тогда пришлось возить наличку, потому что в автобус садишься, а тебя выгоняют. Извините, а оплатить нечем. Вот мне даже было так, что когда-то я оплачивала за мужчину, а один раз мужчина за меня оплатил. ロシアではほとんどの人が現金を持たず、スマホなどで支払うキャッシュレス決済が当たり前になっていました。でも最近モバイルインターネットが使えなくなってしまうことが、時々起きています。そうなるとオンライン決済ができなくなって困ってしまうんですね。だからもしもの時のためにと、最近はまた現金を持ち歩く人が増えてきてるようですね。Тогда так, вопрос такой. Если я не могу пользоваться кредитной картой, значит, получается, мне нужно привезти иены. То есть я могу привезти иены и поменять их в банке, например, на рубли. Конечно, без проблем. А какой сейчас примерно... Ну, курс иены где-то сейчас 100 иен, это 54 рубля где-то. Рубля, ага, поняла. Переходим к следующему вопросу. Как сейчас вообще обстоят у вас дела с интернетом? Могу я продолжать свою работу, там, YouTube смотреть, там, или другие сервисы какие-нибудь, могу ими пользоваться или нет? Ну, вообще мы как-то сейчас не пользуемся, потому что они отключены. Ну, посмотреть, конечно, можно. Можно скачать программу VPN. Включив этот VPN, конечно, можно смотреть YouTube и все остальные программы, которые, в принципе, у нас сейчас пока. То есть получается, что без VPN какие-то сервисы, да, тот же самый YouTube, они недоступны? Ну, они недоступны, ну, они могут быть доступны у одного оператора, допустим, да, мобильного, а у другого недоступны. То есть, ну, тоже вот. Но в основном они закрыты. Да. В основном закрыты. То есть в основном сейчас, наверное, молодежь вся пользуется именно вот VPN-ами, да?
VPN-ами пользуются, да. Ага, понятно. То есть, ну, просто для меня важно знать, как работает интернет, потому что я планирую же еще монтировать видео, как бы, если получится провести прямой эфир, тоже в YouTube хотела. Вот, поэтому как бы решила узнать, что там сейчас с интернетом. Так, хорошо, поняла. Значит, 本編の途中ですが、ここで少しだけ私が昔から使っているサーフシャーク VPN サービスを紹介させてください。私は旅先にも必ずノート PC を持ち歩いています。動画編集や仕事に必須なんですね。でもこの中にはクライアントさんの大事なお仕事のデータや私のプライベートな情報もぎっしり詰まってます。旅先ではホテルの Wi-Fi やフリー Wi-Fi を使わざるを得ない場面がどうしてもあります。でも実は誰でも使える公共 Wi-Fi って自分の PC の入り口に鍵がかかってなくて知らない人が自由に出入りができてしまうような状態なんです。そこで活躍してくれるのがこの Surfshark VPN です。VPN を一言で言うと、その入り口に強力な鍵をかけて通信を暗号化し IP アドレスを変更することで中身を誰にも見られないようにガードしてくれるツールです。これがあれば公共の場所でも安心してインターネットを使うことができます。使い方はワンタップで接続するだけ。しかも一つのアカウントでスマホも PC も家族の分も無制限に接続して使えます。そして VPN を使えば海外にいても日本のサーバにつなげられるので日本にいる時と同じように SNS や YouTube なども使えます。また公共 Wi-Fi で個人情報を守るだけではなくサーフシャクのメール詐欺チェッカーがフィッシングメールを検出し危険なリンクをクリックする前に警告してくれます。最近そのようなメールが結構多いので正直助かってます。30日間の返金保証があるのもおすすめの理由の一つです。今なら専用リンク surfshark.com/northern-ariona にアクセスするかチェックアウトの時に Northern Ariona を入力すると4ヶ月分の利用期間が追加されています。海外だけではなくもちろん国内でも利用できるので概要欄からぜひチェックしてみてください。それでは本編に戻ります。Скажите, у вас там можно купить японские продукты? То есть, ну, например, там соевый соус, тофу, там мисо. Есть такое в продаже? Все есть. Все, чай, кофе, сябу-сябу, соуса. Ничего себе. Нету такого, что прекратили, да, поставки и нету ничего японского? Нет. Есть большие магазины у нас, чисто японские, с японскими товарами. Очень много этих, как они, БАДы, да, вот эти таблетки, там вот такое вот все. То есть... Возят, смотрю, чемоданом, шампуни, шоколад, кофе, чай. Если мне захочется поесть японской кухни, японских блюд, в принципе, можно купить, так скажем, да? А пиво? А пиво есть? Пиво есть. А есть мое любимое премиум морцу? Не знаю. Нет, у нас оттуда, Нету, наверное, да? не везут, у нас сахара везут. Чебан, чаки, сапра. Красику. Не сапра, да, классик. Ага, Классик. сапра классик. Ясно. Ну, главное, что японское пиво можно купить, значит, все хорошо. Очень много японских товаров, а цена какая? Дорого? Дороже, чем в Японии? Естественно, выше, чем у вас, как бы, получается. Там, допустим, 1000 йен, здесь 1000 рублей. 1000 йен у вас стоит, если по курсу, 540 рублей, а здесь 1000. Значит, дороже у вас. Скажи, импорт. Там, извини меня, и пошлины, и логистика, Ну и да, доставка, и все. Понятно. Сюда. Слушайте, а японские рестораны есть? Да, есть. Рестораны есть многие, но мы пойдем в ресторан Киото. О, ресторан Вот. Киото, японская кухня. Да, очень хотелось бы сходить посмотреть, что там. Пойдем. ぜひぜひロシアにある日本のレストランに行ってみたいなと思います。実際どんな味なのか、本当に日本の味と違うなのか、どう違うのか、どんな料理があるのか、すごい楽しみですね。もう気になります。次の質問です。А если у вас магазины электроники, то есть вот, например, если мне понадобится какая-нибудь SD-карта на мой фотоаппарат, видеокамеру, да, или, например, аксессуары для камеры или что-то вот для компьютера, можно это купить на месте? Ну, купить, конечно, можно. У нас есть такие магазины, как там вот Орбита, ДНС. Да, они и телевизоры, и компьютеры продают, и там же холодильник, то есть... То есть такие как бы... Ну, если вдруг что-то мы вот не находим, например, здесь, то можно заказать через интернет, через маркетплейсы вот эти вот, то есть как бы... то есть если, например, на Сахалине нет, да, то можно через Москву или через другие города через интернет заказать? Да.
да, абсолютно верно. А по времени это как? Ну, когда как, у нас территория дальняя, поэтому доставка иногда задерживается сейчас, во всяком случае. Вот, и иногда приходит, ну, в течение, допустим, 2 недель может прийти, а может задержаться и на 1,5 месяца. Понятно. Поэтому, если что-то очень срочно надо, то не всегда может прийти вовремя. То есть придется подождать. Ну, например, вот в Японии, да, мы заказываем какой-то товар там на Амазоне или Rakuten, вот у нас есть 2 таких больших маркетплейса, и, например, на Амазоне заказываешь, то его прямо на следующий день на утро могут достать. Вы можете заказать ночью, а утром уже под дверьми у вас будет находиться вот ваша доставка, ну, в плане товар. Ну, нет. У нас самый быстрый недели, да? А есть какие-то бренды, которые вот японские сейчас продаются, или вот уже с рынка ушли? Да не вижу. В основном сейчас уже поменялись поставки, смотрю. То есть сейчас, получается, японские именно вот бытовая техника, ее как бы стало меньше. Ну, видимо, санкции. Машины возят. Ага, машины возят? Да, они, в принципе, сначала есть под санкции, санкционные машины, вот, а те, которые под санкции не попали, вот они возят. Да? Как сказали, ну да, наши новости, увеличился грузопоток. Более 40%. О, ничего себе, не знала. Я думала, все машины сейчас нельзя возить. ちなみにサハリンで日本車日本の車がすごく好きで、もう多分 80% 日本の車走ってます。А цены вообще как, поднялись? Конечно, цены, конечно, поднялись, да. Ну, не скажу, что прям вот вау-вау, критически, но да. Есть подъем. Ощущается, да? じゃあ次の質問聞きましょう。Еще один очень важный вопрос для меня. Что у нас там происходит с медведями? 実はサハリンにもヒグマがいるんですよ。で、北海道と同じようにでっかくて牙が鋭い、クマがいるんですね。まだ多分寝てる最中だと思うんですけれども、весна на дворе все-таки, смотрю, начинают пробуждаться. Как у нас с медведями обстоят дела? Не знаю. Мне не пишут, пока, видимо, спокойно. Но в том году было медведей очень много. Они по дачам очень много ходили, ладили и отстреливали, потому что очень страшно было. И погибшие были тоже. Видимо, какой-то год аномальный был, я не знаю. Но пока тишина. Пока тишина. Но я тоже боюсь. Ну да. Прошлый год. Путина была плохая. Ага. Рыбы мало. Ну и, видать, они голодные пошли к людям. Выходить к людям стали. У нас в прошлом году в Саппоро очень много выходили они с лесов к именно домам, где люди живут. То есть тоже искали еду, видимо. То есть прям в городе, то есть вот люди живут, и как бы они прям к домам выходили. Очень много таких случаев было. А вы вообще сами видели когда-нибудь медведя? Папа, вот ты часто на рыбалку ездишь, было такое? Издалека, да. Издалека? Так не сталкиваюсь. Тише орешь на него, он туда и убегает. У нас несколько раз медведи выходили к пляжу. У нас в пригородном пляже. Точно. И вот туда, вот, я же помню, что куда они выходили. Вот, они выходили, люди снимали. Ну, потом один был средний медвежонок, одна была медведица, ну, видимо, с медвежонком. Вот 2 или 3 раза выходили. Прям вот люди снимали прям именно где общественное место. Ничего себе. Ну тоже так страшненько, конечно, вот так вот. Все ближе и ближе подбираются к нам. Что у нас на Хоккайдо с медведями так опасненько, и у вас тоже. Да. さあ、そしたら最後の質問になります。Что вам привезти из Японии? Что вы хотите? Все надо. Мы хором. Так, давайте, я знаю, что тут у каждого как бы свое, поэтому будем по очереди. Мне, наверное, для рыбалки что-то надо. Крючков пока. Крючки. А крючки на какую рыбу? На корешку. И зубарь. Прикормку можно для... Почему японские крючки? Все сделано, перышки, точечки. На японский клев лучше. Ага. Что еще? Ну, уксус японский привези мне. А его зачем? Это который я в прошлый раз привозила? Да, который ты привозила. Ага. Для оздоровления. Холестерин повышен. Холестерин повышен. Ну, и немножко забиты сосуды шеи. И вроде бы... Привезла, я попила, потом был у врача, он сказал, чуть меньше стало, как бы, что. Скорее всего, что он, да, помогает. Я хочу еще раз пропить, посмотреть. Ага, так, уксус, хорошо, поняла, для оздоровления.
Ну и там мне понравились орешки с васаби. С васаби. А, какипи называется. Они такие хрустящие и остренькие такие. У нас нет таких? Нет, вот таких нет почему-то. Таких нет. С васаби нет. Вы вообще васаби любите, я смотрю. Да, ты что, на колбаску, а потом на хлебушек. Во. 見たことのないわさびの使い方。うちの実家だけかもしれない。Так, ладно, мам, переходим к тебе. Какие тебе подарочки? Бикуридонку ей. Да, желательно. Бикуридонку? Ну, это сложно. Бикуридонки мотиките хоши. Нельзя перевозить же мясо. Так что... Ну, понятно. Увы и ах. Мам, что тебе еще привезти? Привези мне, пожалуйста, нож. Да, нужен нож, который разделывает рыбу. Красную рыбу, да, они, во-первых, такие острые, они такие классные, вообще вот просто изумительные ножи. Вот у меня таких 4 штуки, они, правда, дорогие, но, конечно, они незаменимые. Именно вот для разделки рыбы, потому что мы для картошки уже купили, для мяса купили, для овощей купили, вот, теперь нам осталось для рыбы. Ну, мне нравится, как разделывать, то есть сам вид после японского ножа. Я-то пытался ножами, но у меня не получается. Я просто видел в Японии, как все это разделывают. Идеально, да? Да, и как красиво все. Я хочу научиться. И мне нужен именно японский нож, потому что другими ножами не получается. Я уже пытался. Казалось дорого, ну не взяли. Ну, а теперь жалеем, очень сильно жалеем. Я вам привезу, не переживайте. Мамаもパパもナイフ、日本のナイフを持ってきてほしい。よく札幌にある宮文というナイフ屋さんに行くんですけれども、でそこでもう今まで4つぐらい買ったんですね。で今回もなんか魚をさばけるようなナイフが欲しい。すごく日本のナイフが鋭くて質が良くて他のナイフに比べ物にならないということです。じゃあ持っていこうか。Мамуль, папуль, спасибо большое вам за ваше время, за вашу информацию, потому что она очень полезна. Увидимся с вами в скором времени. Покупаю подарки и еду к вам. Все, вас люблю, целую. Все, мы ждем. Хорошо. Пока-пока. Пока-пока. はい、ということで5年も変えてないともう本当に変わっていることばっかりで驚きましたし、クレジットカードが全く使えなかったりネット事情が不安定だったりと、行く前に知ってよかった情報がたくさんありました。そして何よりもう日本からのお土産のプレッシャーがもうすごいことになってます。もう包丁をはじめリクエストをされたものをこれから急いで買い出しに行ってきます。次回の動画はいよいよサハリンへ移動編、もしくは現地からの様子をお届けできると思います。無事に大量のミッションをクリアできるのか、いろいろと動画に収めてくる予定なので、ぜひ楽しみにしていてください。それでは最後まで見てくれてありがとうございました。スパシーバー。また次回の動画でお会いしましょう。それではまたね。パカパカー。